Привет, меня зовут Арина. Мы сегодня будем с вами делать шар, но у нас будет не шар, а банка. Вот эти в шарах есть всякие блестки, которые можно переворачивать и крутить. Для этого нам понадобится клей, пистолет, ножницы и, естественно, всякие безделушки. Это вот такая вот, например, у меня ткань. Она вот такая не зеленая, как показано, она очень-очень темно-зеленая. Дождик мы покромсаем, будет очень красиво, очень мелко покромсаем. Можно использовать бисер, но очень маленько, потому что так как она будет не держаться долго, потому что он тяжелый. Я взяла вот такой цветочек. И вот такие, значит, бусинки тут у меня, такие, ну, как-то, не бусинки, это больше такие блестяшки, да, а, вот, и нам понадобится, вот такие блестки у меня есть, угу. так, сильно я их не буду, и, естественно, сама банка, а еще нам понадобится вот такая вода очищенная вода. Я вам пожелаю очищенной воды. И как бы такая вот сваренная вода, она не очень хорошая, не сваренная, а из чайника. Итак, всем удачи. Поехали. Я настрою камеру. И как я настроила камеру? Вот <смот смот> я сейчас подвинулся. Но а, меня смотреть, как бы, ну, тут не зависит. А, тут надо все видеть банку и так далее. Сейчас мы высыпем вот все в эту банку. Для начала я высыплю, наверное, блестки. Выс высыпаем блестки. Сейчас Поэтому, может быть, для меня Макс не раскрылся до конца. Ну, наверное, мне тоже не должно быть четверг, очень сильно мокро. Протираем. Виктор прав. Эта пара может намного лучше. Там с такой потенциалом и действительно, что Насыпаем Василий, все что брошки. Максим. Ну вы замечательные. Вы просто одни, наверное, из лучших. Спасибо. Спасибо вам огромное. Ну, все, а ну, так, все, высыпала. Мне очень нравится, все, все. Должна получиться. Так, да, не высыпаем сделать. то, что у меня здесь. Просто они рассыпались. Просто после слов лайва я сейчас успеваюсь истерическим смехом вашей жены. Как бы смеется, но так как-то... Ладно. Себлю, все блюдо высыпаем. Ну, у кого-то, может быть, нету, нет, поэтому подождите сказать, нас, сейчас мы быстренько и пойдем дальше. Звёздной, войны, Торопиться э, э, быстрее меня никуда не нужно. И Повторяйте все только за мной. Это так, дальше. Мусорный. Вот и у меня маленько вот здесь рассыпалось, я его стрельну. Вот какая у, какая у меня подача, насыплено здесь порода, все. Порода, так, дальше. Порода, я насыплю бисером. Чуточку. щепотку маленькую щепоточку. Ну, Чтобы маленько было И желательно небольших а, Вот таких маленьких да, Так, секундочку, сейчас я приду Так, продолжаем Вот я высыпала маленько бисеру Но я еще насыплю еще Так как вот он не видно Ой-ой-ой Я его насыпала очень много Поэтому его надо будет убрать Каким-то способом Закажи карту на Мощная формула крема СИФ обладает двойным действием. Легко удаляет сто процентов грязи так. во всем замке. Потому ну, что си. мало, я думаю, ни у кого не получится, но типа такой сыпется. <сосы> <Победа угона. сосы> так, все. Теперь э, мы должны покромсать дождик. Сейчас можете остановить и покромсать, но я буду кромсать вместе с вами. Поэтому, может быть, я быстрее покромсаю, может быть, вы, поэтому идем и все делаем. Так, стараюсь быстрее. Так, теперь дождик. Вот, это вы сами определите. Так, вот. И кромсаем тоненько. И сразу уложим. Тоненько. Можно сделать, можно было бисера насыпать. Ни одного цвета, а двух. Но я хочу, у меня будет определенный цвет. Это красный, золотой и желтый. Ну, как будто кисти-то. Так. Там Закончилось. Ну, это -то очень тоненько должно быть. Пока что вы уверены в втором месте, все детка за вас проголосовали 207 человек, это очень много. Рады, еще две пары. Же, это так, области, области, но, опять, Спасибо. Вот, Спасибо. когда покромсали, можно еще другого цвета. Я возьму красного цвета. Во так, как вы я вы сказала, вот какие у меня будут цвета. Провели, а? смогли, должен, я То надеюсь, для вас не одна семья. Кто это будет Вадим, Итай, Борис, и... Я промысаю очень тоненько, сильно думаю, что... толсто не надо кромсать, потому что будет не очень красиво. А кто хочет, чтобы была эта банка с пузырями. Ну как бы когда ты все же она будет с пузырями. А, я, пишите в комментариях. Я сделаю с пузырями. У меня была эта банка, но она открылась и разлилась. Потому что я попробовала на другой клей. на клей момент. И вот у меня не получилось. Он расклеился. Вот я покромсала тут вот все что у меня есть. Ну, и с боков тоже потом идет как там будет вода. Далее мы можем попросать, э, добавить эти наши блесточки. Также мы добавим вот этого зеленого цвета. Вы каких-то, может быть, еще своих добавите, поэтому все зависит от вас, от ваших сделающих. долго не будет стоять, поэтому да. Так. Да. Сейчас я себе беру вот эту форму, я не могу еще Так, бисер надо убрать, я его уберу в баночку мою. Секретную. Так, теперь. Ну, как бы тут должно быть что побольше чего-то. Вы ну, можете что-то еще украсить, добавить при вас не буду что-то еще делать, но я тоже прибавлю, чего-то добавлю. Это все будет одно и то же. Секундочку. Так, вот я маленько добавила бисера и покромсала. А, значит, еще дождиком. Ну, теперь мы наливаем воды. Воду я буду наливать очень аккуратно. Дальше подвину, чтобы вам было виднее. Я хочу сказать, что так э, серьезности отца он сделал огромный рывок вперед. Вот, вот человек, который сумел себя раскрепостить. Вот э, сумел из такого сухаря, как нам показалось первый раз. Вот. Очень ну, в общем, вот он у нас почти в основном-то и получился. Не знаю, когда я, вот, Но теперь нам нужно заклеить вот это наше горлышко. Вот. Так, я, я ничего не дыхала. я покажу потом, как получилось. Но еще вот на крышку все делают какую-то да, игрушку. А, ну, я не знаю, что делать, я пойду найду какую-нибудь игрушку. Но она, наверное, не будет вставать, если... Все будет. Давайте я пойду найду игрушку, и вы тоже можете найти себе игрушку любую. Я взяла такого пирата Потому что он, он признак денег Чего-то еще Теперь прогреваем клей Я его включу Говоришь, клей и Тот, кто знает, как Сейчас мы должны будем наклеить его вот сюда И он будет у нас вот так висеть Теперь слушай меня внимательно Вот это горлышко Сейчас я подниму его вот это вот горлышко, и, и крышку. Вот эту горлышко надо проклеить и очень хорошо закрыть, так чтобы оно не разливалось. Ну и почти будет миссия закончена, поэтому ждите как бы меня почти э, мы выполнили всю работу. Но нам осталось еще выполнить наклеивание крышки. В общем, э, если я в этом видео не смогу вам, может быть, вам показать, но в следующем я обязательно вам покажу тогда. Но в этом постараюсь показать. Поэтому давайте э, вы начнете делать сами. Итак, я все сделала, у меня все получилось. Вы готовы посмотреть? Вот, что у меня получилось. Вот такой пират среди этих волн. Вот так я переворачиваю. Ну, он должен стоять да, на крышке. Вот так. Вот и он у меня будет стоять. Итак, все ставим пальчики вверх. Я надеюсь, что они только будут у нас вверх. Всем пока!